Доброе утро. Четвертый день работы. Вчера заложили топку, перекрыли ее. Вот так вот. Клапан почти что доделали. Еще клапана будет пару литров, чтобы дым не попадал. Отсекать. В общем, когда в трубу задувает, сильный ветер задувает, чтобы сюда не выдувало. Делается для этого затворный клапан. Так вот у нас все это выглядит сейчас. Вот, в принципе, еще сейчас два ряда. Вот здесь вот два ряда расширения, затяжка на конус и пойдет конус к трубе. Чуть выше где-то на этой высоте поставим задвижечку поворотную ЗВП-6. Ну и все. Потом подогнать к трубе, обложить трубу и в принципе все. Должны завтра должны закончить. В принципе, как мы и планировали.